А на Украине мы знали о том, что группа эта, их называли самостийники, в то время я помню, и они боролись за самостийную Украину. И тогда было это очень удивительно, понимаете, в той системе, которая существовала, это был нонсенс. Потому что редко кто мог говорить об этом. Ну вот я помню эту историю и знала о том, что в основном входят представители Львова, Киева. В Кировограде я об этом не слышала по движении. Вот. Но немножечко э, в курсе вот, всего этого, потому что порти э, начали бороться за права человека из сахаров и другие диссиденты, которые были потом отправлены за границу и прочее. Вот. Поэтому от корнями уходит довольно далеко, глубоко. Как видите, почти уже много лет. Доходит уже до полусотни, когда это уже люди говорили о том, что Украина должна быть самостильной. Всего вам доброго. Спасибо. Спасибо.